Здравствуйте, мои дорогие, вот еще одно мое стихотворение, называется «Душа». Моя душа, как птица, мчится, с небес взирая на мечту. Ничто с душой не случится, ну а случится — пропаду. Лети, душа, за дальние дали, путь укажи к моей мечте. Лети туда, где долго ждали, где свечи гаснут в темноте. Моя душа, как провидение, несет в заоблачную даль, не укоряя за сомнение, смятение пряча за печаль. На все согласен с нею вместе, преодолею и смогу. Найду любимую невесту, ночую до утра в стогу. А солнце лучики разбудят, отправлюсь в путь к твоей двери. Никто за это не осудит, а ты в окошечко смотри. Приду туманом окаймленный, заря и птичий перезвон. Поверь, в тебя одну влюбленную, поверь, что это явь, не сон. Со скрипом ставень распахнется, а слезы градом по щекам. Семья от скрипа и проснется, а я прижмусь к твоим слезам. Разлука прочь, а радость встречи дарует душам благодать. Теперь уж точно каждый вечер лишь встречу будем вспоминать. Спасибо.